нашей студии петербургский коллектив и Мария Маджаз. Доброе утро, Мария. Доброе утро. Ну что ж, расскажите, пожалуйста, вот в таком амплуа вы сколько выступаете и сколько вообще лет коллективу? Я так понимаю, молодой коллектив-то? Да, совершенно верно. Коллектив молодой. Мы существуем около 2 лет. При этом музыка является моей профессиональной сферой деятельности уже около 3 лет. А до этого что было? До этого я работала в крупных компаниях и, собственно говоря, получила высшее экономическое образование. Вот так вот, из экономики вы решили перебраться в творчество. Что, душа просила? Совершенно верно. Я с детства занималась музыкой и всегда очень любила это дело. И, собственно, параллельно всегда пела, параллельно играла на фортепиано. И в какой-то момент решили, что все, да, вот ту часть... Поняла, что нужно делать выбор и быть честной по отношению к самой себе. Это очень важно. Ну и, судя по всему, не жалеете? Нисколько. Вот вы начинали, в отличие от других российских музыкантов, сначала покорять Европу, а потом уже российского зрителя и слушателя. Расскажите, как так получилось и в каких странах вы выступали? На самом деле мы не делаем различий, мы как музыканты-космополиты не делаем различий между публикой российской или публикой иностранной, потому что мы любим выступать и на иностранных площадках, и в нашей родной стране. Но так исторически сложилось, что нас пригласили играть, открывать крупный форум в Греции. После этого мы дали концерт в Германии, где находились тоже проездом. И с тех пор уже начали выступать не только там, но и давать концерты. После этого, конечно же, нам не терпелось поделиться нашим творчеством с российской публикой, с нашей родной публикой петербургской. Совсем скоро же у вас концерт, насколько мы знаем. Да, совершенно верно. У нас очень скоро концерт. Концерт состоится, собственно говоря, завтра в одном из клубов. Он называется «Винила Скай». И также всех наших слушателей мы приглашаем 7 января на наш рождественский концерт в Бирже-баре. Вот вы вдохновились музыкой, поменяли в корне свою жизнь. Вообще, как вы считаете, музыка у вас какая? Как бы вы дали характеристику? Она светлая и энергичная. Вы поете на разных языках, да? И на русском, и на иностранном? Да, совершенно верно. На каком чаще, да? Как вот получается? Потому что есть коллективы, которые, ну вот как-то только по-английски, да, например? Как душа попросит. Как вообще, сегодня просит душа? Сегодня просит, конечно же, петь на русском языке. А вот направление какое? Маджаз, значит джаз. Здесь есть элементы джаза, соула и фанка. То есть в целом это такой коктейль энергетический из нескольких жанров, некий сплав жанров. Ну что ж, сейчас самое время этот коктейль испробовать. В прямом эфире Live 78, Мария Маджаз и композиция «Ветра над рекой». Если день или два у меня свободны, я бегу из города далеко, чтоб забыть обо всем и десятки историй своих рассказать ветрам над быстрой рекой. Они унесут все печали мои, нашепчут разлук и встречи имена, поднимут волну до самой луны в момент абсолютной тишины. Если ночью и днем неизвестной птицей бьется сердце в ларце без замков, остается лишь ждать ему освободиться, побег совершить туда, где ветра над рекой носят печали и страхи мои, поднимут разлук и встречи имена, поднимут волну до самой луны в момент абсолютной тишины.
коснется, словно чей-то ведомо рукой. И забытая песня в ответ отзовется, опять улетают вдаль мои ветра над рекой, уносят печали и страхи мои, шепчут